Я знала одну женщину, очень красивую, очень глубокую, очень умную. Дело в том, что когда Камское море создавали, несколько деревень расселили, переселили. Я знаю, что вам это будет очень близко, я видела ваши лица. А она взяла и не уехала. Осталась на родине одна, в деревне. И я ее глубоко и сильно любила. И вот недавно она умерла, и звали ее Зоя. Я ей посвятила это стихотворение. Эта память на месте топчется, ей годами старуха видна, на дороге всегда одна, все идет и идет в одиночество, темноглазая, плат лазоревый, вся как мякиш хлебной тепла. Серой уточкой баба Зоя ковыляет, робит дела, наспех скроена, крепко сшита, вся крестьянка, с лба до пят, смотрит скорбно, но так открыто, на людей, как на малых ребят, и на каждое слово кивает, только сделает все по душе, а земле она мать, так бывает, кровь и пот отдала уже. Зоя, жизнь или пылинка Божья, деревенская простота, а вот ляжет под холм придорожный, и тогда земля сирота. И я в благодать опущена корнями, в ее жижу сладкую земли, все чувства дорогие на сердце легли, мне светят звезды, солнце, алтари, глаза детей моих, слова добра, страницы белые, лазоревые рощи, любимый, девочка, которая полощет белье в ручье, мокрым мокра, несчастье роются во мне, как куры, меня друзья ласкают, и враги печалят, с трепетной натурой я тчусь снять слепок, Боже, помоги. И молодость не случится со мною, реки текут так быстро, чем заручиться, что буду завтра я тут? Как выглядит старость эта, как быть мне с ней заодно, звенит струна, что задета так долго, как ей дано. Быть может, бродяга ветер меня дорожным плащом накроет, и в белом свете мы с ним попылим еще. Будет смех мой беспечен, а боль ничтожно мала. Горит рубиновый вечер, и ночь еще не пришла. Вот люди все время говорят, что они довольны чем-то, недовольны чем-то, но они же просто живут. Мне много в жизни пришлось увидеть людей, которые ушли красивые, глубокие, умные. И мне жаль тех, кто всегда жалуется, что у них что-то не ладится. Мы же живы. Вот этому. И не тобой так было решено, пульсируя в пригоршне мироздания. Ты вызрел, как пшеничное зерно, как голубь белый или ветер дальний. С кем споришь ты о месте на земле? Тебе уйти или тебе остаться среди удивительного братства, существ земных в родстве или в кабале, в соитии вечно неба и земли, в тепле младенчества и зрелости и прохладе, быть здесь живым, звучать, дыхание ради, творить все беды, глупости свои. О, как роскошно по земле пройти, увидеть друга, с ним собраться в гости, но потерять его на полпути. Бог не раскидывает кости.